Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм Наскільки мені відомо, Возгок запустив сернокислотний цех, ну ми називаємо, достатньо успішно. Наконець оборудовання старе, як озвучували 1986-1984 четвертого тим не менше... Путем невероятных усилий трудового коллектива они добились нормальной работы этого участка. Кислота нужна для обогащения и получения в последующем урана. Кислоту продают на сторону Восточный ГОК. Это является одной из продукций после уранового концентрата. Работает, выбросов сейчас нету, не зафиксировано. При подготовительных работах были определенные моменты, связанные с тем, что действительно были в некоторых местах незначительные превышения. На сегодняшний день, я так понимаю, Наля Михайловна опровергнет меня, если я не прав, единственный обратившийся официально есть человек в СМСЧ за медицинской помощью. Помощь ему оказана. Сейчас он хочет получить по страховке там какие-то суммы. Но для этого надо установить связь между тем, что он получил, и последствиями этого. Других официально обратившихся нет. К сожалению, предприятие «Восточный ГОК» достаточно предприятие взрослое, как я говорю, кислотный цех, польский проект. Проект сам 70-х годов, а постройка 80 примерно 4-86 -го года проект построенный. Поэтому оборудование старое, и в связи с этим, естественно, возникают определенные нарушения в работе при запусках. Как я уже говорил, такое оборудование работать может непрерывно, должно работать непрерывно, то есть запустили и работает, но в связи с тем, что сырье не, не так часто поступает, и такого большого количества кислоты не требуется, поэтому запустили, отработали, остановили, потом заново запустили, отработали. В связи с таким режимом, естественно, возникают некоторые неполадки в работе оборудования. Восточный ГОК является градообразующим предприятием, в данном случае, если этого предприятия не будет, то город потеряет очень много, ну, примерно 40%, чтобы вы знали, доходной части бюджета города, это поступление от деятельности Восточного ГОКа. Вот, поэтому в данном случае я понимаю, что есть неудобства для жителей, которые чувствовали запах в том числе. Но работа производства всегда вызывает такие моменты. Скажем, если работает оборудование по переработке древесины тоже есть шум, асфальтобетонные работы также есть запахи и так далее. То есть любое производство, кроме IT технологий, оно связано, как правило, с, с негативными воздействиями на окружающую среду, в том числе на человека. Вот. ну такая вот такая реальность у нас. После последнего по времени оповещения надзорных органов с 16 числа, э, начиная значит, Восточный горно-богатинький комбинат, повторно э, осуществлял мероприятия по запуску. Последние мероприятия были осуществлены э, с э, 17 числа в субботу после 22 часов. Значит, э, на, э, на что обращалось внимание? Прежде всего, учитывая значит, э, запуск э, или погрешности запуска э, 12-13 сентября было обращено внимание вне зависимости от того что необходимо выполнять производственную программу необходимо значит, чтобы предприятие работало было обращено прежде всего чтобы результатами, результаты запуска сернокислотного производства никаким образом не повлияли на здоровье и значит, состояние самочувствия граждан значит, прежде всего города желтые воды значит, поэтому Запуск осуществлялся в том числе и в зависимости от метеоусловий, которые были значит, на тот момент. Контроль за ними осуществлялся постоянно. Предприятие сформировало временное так называемое подразделение, у которого было в целом значит, 6 автомобилей вот, работало, и с 22 часов значит, предприятие начало мероприятие по Значит, приведению технологического состояния сернокислотного производства на нормальный режим работы. Значит, в связи с тем, что были большие значит, сложности, в том числе и с погодными условиями, были в этот момент приостановки, были продолжения запуска, окончательно значит, на нормальный режим работы сернокислотное производство значит, выходило уже вчера, после полудня после полудня, значит, и в 18.32 сернокислотное производство работало в нормальном режиме работы. В этот период центральной полигазодозметрической лаборатории осуществлялся контроль, мы готовы дать данные, значит, лаборатория работала, два подразделения на двух машинах, Значит, и плюс как я сказал три еще подразделения на трех машинах осуществляло контроль визуальный органолитический в пределах города Хутор Петровский Зеленый Гай то есть по всему э, периметру значит практически куда э, в этот момент направлялся ветер вот, там осуществлялся контроль э, значит специалистами предприятия как я уже сказал на настоящий момент предприятие подразделение работает сернокислотное производство э, отклонений нет Значит, в связи с тем что как мы уже говорили о том что значит, мы знаем что подразделение требует определенных, значит, проведения определенных мероприятий для того чтобы безопасно работало в дальнейшем то вчера позавчера в субботу и воскресенье у генерального директора было расширенное совещание специалистов предприятия, на котором утвержден был Значит, план мероприятий по приведению в безопасное состояние сернокислотного производства были определенные мероприятия рассчитаны значит, средства которые необходимо вложить на это и значит, начиная буквально уже из сегодняшнего дня значит над этим мероприятием над выполнением этих мероприятий мы работаем вот. так что предприятие сейчас работает надеемся что у нас Значит, как бы мы учтем все наши погрешности, и у нас э, не повторится все наши а как, недостатки. Кислота нужна у нас, значит, ну прежде всего, конечно, для подразделений самого предприятия, поскольку она нужна для, значит, на гидрометаллургическом заводе для осуществления технологического процесса на заводе, для обогащения, значит, урановой руды. Вот. В том числе руда нужна у нас и для других подразделений, то есть для шахт наших в Кировоградском регионе, которые находятся, вот, на мероприятия по очистке шахтных вод. И в том числе там есть несколько участков. Например, на Смолинской шахте у нас работает участок кучного выщелачивания, который выщелачивание осуществляет тоже с помощью значит, серной кислоты. Да. В том числе, да, для того, чтобы, для того, чтобы сернокислотное производство и вообще предприятие не было убыточным, в том числе, конечно же, значит, кислота у нас продается и на сторону вот, другим потребителям, в связи с тем, что на настоящий момент та ситуация сложилась в стране, что на Украине наше производство единственное, наиболее крупное осталось, практически единственное по выработке сверной кислоты. Дарья Михайловна, после выступления Павла Ильича, коротко сообщите, было ли обращение в жителей города как пострадавших от каких-либо выбросов на сегодняшний день, кроме того, единственное обращение, которое мы с вами знаем? Нет, больше обращений не было. В принципе, мы всегда с ними работали в таком режиме, что они нам посылали телефонограммы, мы были готовы к этому всегда. Вот. Ну, в этот раз немножко получился сбой, мы не были готовы. Обращения были на 12-13, были только в телефонном режиме. Но у нас работает комиссия, и мы все вместе присмотрели все документы, которые и лаборатория нам подала СС подала нам свои э, данные. Там было незначительное превышение, но оно не допускает токсических. Э, вот по литературным данным э, оно могло вывести только на действительно небольшое воздействие на слизистое, Что и было у человека, который к нам обратился. Он сейчас находится на лечении у лор-врача. Сегодня-завтра он будет выписан, и мы уже по заключению, в общем-то, сегодня комиссия собирается, и мы сделаем уже полностью. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».